Приветствую вас на канале Таро Флёр. Мы сейчас будем смотреть прогноз на июль месяц для раков. Это будет у вас общая карта месяца, карта в отношениях. Так, дальше у нас будет карта в работе и совет карт на месяц июль для раков. Я еще раз повторюсь. Значит, какой у нас будет общая карта месяца. Так, в отношениях и в работе. Общая карта месяца. У вас будет находиться в принципе в течение месяца все в состоянии баланса. Даже если будут какие-то переходы, либо в чрезвычайно положительные эмоции, либо в чрезвычайно отрицательные, вам нужно находиться в состоянии баланса. В любых каких-то ситуациях, в которых вам потребуется, в любых ситуациях конфликтных от вас потребуется именно ваше умение, а вы это умеете, находить между противостоящими сторонами, находить консенсус, более таким дипломатическим способом решать. Даже если вы не умеете этого делать, то этому нужно научиться. Именно ты мне, я тебе, именно понимание двухстороннего, да, какого-то двухсторонней уступчивости получится провести все в сбалансированное, в такое уравновешенное состояние. Не тогда, когда каждый тянет на себя, а когда каждый остается при своем, немножечко, может быть, уступая другому, но при этом каждый чувствует себя более-менее комфортно. Это вам общая карта месяца говорит о том, какие у вас будут происходить ситуации по отношениям. Здесь у нас карта говорит, что вам нужно обязательно в этих отношениях быть активными, не оставлять все нерешенными, проговаривать ситуации до конца. Здесь у вас возможность понять, почему в определенной ситуации в ваших отношениях происходит. Здесь вопрос больше будет состоять у вас в отношениях уже имеющихся, для людей, которые без отношений. Эта карта может проиграться как, может быть, большое количество вариантов, с кем вы можете бы встретиться, но особо этих варианты вы ни к чему целостному не приведут. То есть это более такие какие-то встречи, не особо к чему-то дальнейшему приведущие. Здесь больше отношения нужно рассматривать в том, что вам нужно обязательно доказывать свою правоту в том, что я уже вернусь обратно сюда, даже доказывая свою правоту, здесь более, конечно же, слушать свою вторую половину. Много кто может вмешиваться в ваши ситуации в отношениях. Могут быть третьи лица, могут быть родственники, родители. Вам нужно понимать, для чего вам эти отношения нужны и что вы хотите. Могут подбрасывать палки, дрова в огонь для того, чтобы дальше каким-то образом, может быть, решалась или не решалась ситуация. Но вы должны находиться, как я еще повторю, вы должны находиться в состоянии баланса, вы должны находиться в спокойствии для того, чтобы вы могли понять, как этот огонь, который не может, а будет гореть, и очаг он должен гореть всегда семейный. Как вам в этой ситуации прийти к тому, чтобы всем было тепло и не было кому-то больно об этот костер, который может разгореться.
По работе дальше. По работе у нас возможность получить какие-то новые обязанности или новые должность или новые какие-то получение нового какого-то опыта. Здесь обязательно движение вперед, активные действия. Если вы хотите, чтобы что-либо происходило, да, какие-то подвижки в вашей работе, в ваших обязанностях и должностях, здесь обязательно требуется от вас активность. В целом-то пройдет очень спокойно в работе именно, да, это стандартная ситуация в работе. Работаем, активности, проявления, без какой-либо ленности, все время в работе уделяем работе, то есть работа будет в течение месяца июля у вас очень продуктивная. Итак, совет карт. У меня что-то не видно было. Так, совет карт. Карты вам говорят, что вам нужно будет обязательно в ситуации, которая у вас будет происходить, принять ее так, как есть. Даже если захочется бороться или что-либо доказать, не забывать о том, что я говорила в самом начале, не забывать о том, что есть вторая половина, есть люди, окружающие вас рядом. Не забывать про себя ни в коем случае, но найти именно золотую середину, благодаря которой всем будет более-менее комфортно. Неудобно, скорее всего, в ситуации может быть всем, и вам, и стороне, с которой могут возникать какие-то вопросы, но вам нужно принять ситуацию как есть, то есть принять хотя бы часть из того, что вы хотите. Иначе вы просто не получите вообще ничего. Поэтому вам нужно хотя бы смириться, я бы здесь так назвала, смириться с тем, что вы уже имеете. У вас и в целом неплохо. Давайте посмотрим дополнительные карты. Ну вот, дополнительные карты говорят, что ваша активность и активные действия к чему приведут? Чрезмерная активность приведут к не совсем положительным результатам. А вот именно консенсус вас приведет к более спокойному состоянию, более радостному в семье, будет более-менее комфортно. Если вы будете настаивать на своем, тянуть одеяло на себя, я еще раз вернусь, вне зависимости, какую сферу мы сейчас рассматриваем, если вы будете на работе тянуть одеяло на себя, будете говорить, что я справлюсь со всем, я вытащу, я смогу все, или на вас обязанности эти возложат. То есть вы, может, будете думать, что вы прекрасно можете со всем, вы, конечно же, можете со всем этим справиться, но в целом вы в дальнейшем будете как ломовая лошадь. Поэтому во всем находите, пожалуйста, баланс в отношениях, в работе, в вашем стремлении к процветанию и к спокойствию в семье. Стремитесь именно к балансу. Не нужно чрезмерных проявлений сил и эмоций. Здесь именно ваше мудрое решение головой и разумом здесь поможет вам, не чувствами, заметьте, я говорю, а именно головой и разумом достижение идеального решения вопроса, идеального баланса. Хорошего вам месяца!